Доброе утро, наши дорогие зрители! Наше утро началось сегодня с ингаляции. Кто-то задавал вопрос, говорил, что мой ребенок кашляет. Хотела вам рассказать. У Сони хроническая аллергия. Мы проходили тесты. У Сони аллергия на грибок, пыль, животных, на цветение. Сейчас уже началось потепление, начали цвести. Соня потрогала кроликов, и поэтому у нее началась отдышка, обструктивный бронхит астматического типа. Поэтому мы дышим гормоном, чтобы снять вот этот кашель и ее удушье гортани. По поводу аллерготестов у нас даже есть на канале где-то видеоролик. Я думаю, вы меня услышали. Семен еще спит, но его уже надо будить, но он спит. Девочки встали, потому что у нас занятия. Начинается сейчас онлайн. Вот, сейчас надо будет прибраться, убираться. Что тебе закашляло? Так. За Соней не проснулись еще? Из режима вышли? То, что учебы нету, из режима совсем вышли дети. И поэтому ложатся поздно, а вставать надо рано. Все не высыпаются. Ну так. Позавчера, говорю, вчера вечером оставили, сегодня что покушали, все оставили. Посуду не убрали. Сегодня у Дианы отменили урок почему-то. Вот, сказали делать самим и сдавать домашнюю работу. А нам позвонили со школы и сказали привезти документы. Документы, получается, то, что дети сейчас учатся на карантине, а дети же на гособеспечение от государства идут по питанию, льготники. Это многодетные там. Вот. И нам позвонили, сказали, чтобы мы предоставили удостоверение многодетных, свидетельство о рождении, СНИЛСы всех детей и банковский счет, реквизиты банка. И нам будут делать возврат по питанию. Получается, школа будет делать возврат по питанию. То, что дети учатся на дистанционном обучении, то они какую-то там определенную сумму, я правда не знаю какую, но там не очень большая, потому что у детей же питание не очень дорогое. Вот. И вот завтра я поеду, повезу все это дело. Потом мне надо будет поехать в город. Ой, не знаю, в город не в город. Но куда-нибудь надо будет поехать и купить продуктов. Вот. Закупить каши, рис, там все такое, потому что, ну, кто его знает, что сейчас как-то все нестабильно в стране. Вот. Мужа я на работу не отпустила. Ему предложили работу. Мне кажется, меня ненавидеть скоро начнут на работе, то, что я мужа на работу не отпускаю. Потому что у него такая работа, то есть подработка. Работает у него грузчиком, а если он подрабатывает, халтурит, доставки возит, то они делают доставки мебели. Но я считаю, что в данной ситуации это небезопасно, и поэтому я решила, чтобы он посидел дома. Решила подогреть суп. Половина детей проснулись. И сварить яйца, чтобы приготовить салат. Этот сыр
Сыр, чеснок и яйца. Что-то я с утра подтупливаю. Вот так вот. Суп накладываю, а Семен же спал. Вот все это отломила. Суп накладываю, Семен спал. Говорю, девочки, вы будете суп? Он говорит, и я. Я думала, он во сне, а он проснулся от того, что я задаю вопросы, что будете кушать или нет. Все с просони кушают борщик. Соня, ты почему вилкой кушаешь? Потому что... Соня. Вон у нас. Тебе надо чай. Так что всем приятного аппетита и доброе утро. Покормила детей. Навожу порядок в зале. Захожу я, значит, пылесосить, а тут такая картина Репина. Они тут все сидят, учатся. Почему в темноте? Почему в темноте? Ага, понятно. И опять продукты, опять яйца. Печенье, кстати, у нас почему-то овсяное печенье кончилось в магазине, представляете? И вот пришлось взять Марию, сушки, кефирчик. Так много кефира взяла. И это каша для собак. Батон. А где хлеб? Я сказала, батон и хлеб. Да. Решила приготовить салат, а Семен у меня яичко взял. Докладно яичко. Он еще майонез берет. Без майонеза не хочет есть вареное яичко, да, Семен? А это все вредно, этот майонез. Да. Да, но он не будет есть. Он так плохо кушает, вот поэтому приходится давать чуть-чуть майонеза. Да. Вкусно? Вкусно, Сема? Да, умница. Приготовила салатик с сыром, с чесноком, с яйцом. Его можно еще вот так преподносить. То есть вы на хлебушек, на батончик намазываете. Как типа еврейская закуска называется. Вроде бы так, но очень вкусно. И приготовила пюре деткам. На гарнир пока не знаю, что буду готовить. Может быть котлеты, а может быть еще что-нибудь. Как-то так. Мы, ребят, приехали в магазин, чтобы купить шину для велосипеда. У Алинки лопнула шина. И вот мы приехали сюда. Вот. Зашли за шиной, потом увидели сбоку, ну точнее я увидела сбоку магазин нижнего белья. Купили деткам много-много трусиков, потому что трусики рвутся. Ну, а сколько тут? На 700 рублей, да, получается, вышло? Но, правда, с размерами очень сложно выбирать. Возьми, пожалуйста. Вот, сейчас сходим вниз пешком до Галамарта. Семену надо купить какой-нибудь сюрпризик небольшой. Мы пришли в Галамарт. Ура, ура, ура. И я хочу показать,
какое мясо мы будем брать? Это ребрышки. Да, вот ребрышки надо взять. Рагу. Рагу надо взять обязательно. Так. И еще что-нибудь сейчас возьмем. Поворачивайся. Многодетная семья закупилась. В карантин закупилась мясом. Сейчас народ подумает, это что такое? Магазин ограбили. Да нет, ребята. Ну, экономия. В ведрах мяско мы купили. Я приехала еще в светофор, но здесь снимать не буду, здесь музыка у них играет. Домой приеду, вам покажу, что я купила по продуктам. Народу много, кстати, в магазине. Ребят, смотрите, сняла маску. У меня от маски прорезь на носу остался. Ребят, смотрите, у нас град. Видите? По всей улице град. Погода плачет. Жары, видимо, еще долго не будет, да? Мы тут вышли, завязываем пакеты. Я думаю, как же вам все снять, что мы взяли? Опять взяли много всего. И нужного, и ненужного. Но взяли. Чтобы веселее жилось. Все, ребятишки уже у меня тут все разобрали. Вот такую красоту мы купили девочкам. Да, Биби, Семену вот такую купили, да, Сема? Вот такую. Ой, вот такую. О, хаски. Голубые глазки. Ой, Соне купили, да, блестки. Семену пластилин. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем Пока-пока!